Всем привет! Сегодня хочу показать вам пример облицовки камина панелями Aluma Art. В данном конкретном случае швы ничем не заполнены, они просто состыкованы. Но в швы можно проложить бактерицидный герметик, который защищает от плесени. Сейчас есть технология, которая позволяет швы сделать совсем незаметными на черном фоне. Мастера компании Novus знают, как это сделать, и с удовольствием поделятся с вами этими знаниями.